Так падской Минской Рады Пащенко Анатолий Леонидович. Значит, присутствует, значит, пресса. Да, значит, э, Петро Крапова. Ну, это да, вообще-то Виктор Холомовский, да. Поэтому ведется протокол. Послушаем человека, а потом будем. Ну, начну с самого начала по постановлению кабинета министра, по закону про обеспечение коммерческого учета природного газа. Этот закон вступил в силу у нас. Подходите ближе. Не, я прошу прощения, я немножко приболел, поэтому а. очень громко не могу разговаривать. Есть у нас, Индивидуально. Этому закону установлены да, да, как граничные периоды по видам споживания природного газа, до которых должны быть все абоненты обеспечительные э, счетчики, то есть для которые э, я буду, так, частично украинском, частично на э, Те которые, абоненты, которые используют газ комплекс, то есть это для отопления, для приготовления еды, это до 1 января 2012 -го года. В частности, сейчас поставил вопрос по поводу того, что все компоненты, в которых установлена только газовая плита, то есть используем газ для приготовления пищи, до 1 января 2018 года должен быть установлен еще. индивидуальный. Если не говорю индивидуальный и не индивидуальный, индивидуальный то должен быть обеспечен узлом учета газа. В частности, как вы уже все знаете, ваш дом попал под программу по установке да, дом на домного учета газа. А, Надобный учет узел учета газа не будет, будет установлен на причине и за деньги банза порожга газа. То есть инициатором является банзаполочный газ, поэтому все происходит заруч газа. А, согласно этому же закону, то есть если не будет установлен счетчик, обеспечен учет газа, оператор должен прекратить подачу газа этих абонентов. Должен или имеет право? Что? Должен или имеет право? Сейчас процитирую. <связь> Сейчас базу без вузла в облику. Усподил природного газа с поживачами, ки вы природный газ без его комерційного облика. у разі такие таких да. споживачів від вид лічильників да. газу в На данный а не момент, я так понимаю, абоненты отказываются. абоненты не отказывают. Абоненты хотят индивидуально. И если там какие-то разночтения, это должен установить конституционный суд, абоненты. да, это закон Украины.

у вас 56 абонентов 40. установлены. 45. У нас 45. 45. Всего у вас 107, правильно? 108. У нас 45. Один у вас, я, я понимаю, квартира, 3. Это там у вас офис какой-то. 3-4. 5, 4, нас 3, 4, 1, 7, 7, 7 8. абонентов. А без счетчика у вас 51 абонент, в том числе 7 отключенных. С узлами учета газа у вас 56 абонентов, в том числе 3 отключенных. Значит, информация, сразу скажу, неправдивая. У нас, у нас 45 человек, да, 45 квартир, которые... Это уже не 80 это... Из них, из них, из них около 8 квартир, которые... А Отсоединились. От газа, да, да. Дело даже не в этих процентах. Да. Я так понимаю, это какая-то ваша внутренняя инструкция, какое-то постановление. Но вы ставите, какое-то постановление выше закона Украины, да? Какое-то внутреннюю инструкцию. Вначале идет закон Украины, который требует установить индивидуальное. Индивидуальное. Там написано, там написано индивидуальное. У постанова. Кабинета министров. Можно перед тем, как вы перейдете к постанове, я по уточню для жильцов. Вы будете заключать договор с УСБД по поставке газа? Тогда вопрос. Если у вас договора заключены индивидуально с каждым споживачем газа, а вы ставите загальнообъектовый облик, вы... Тут что-то, наверное, с договором тогда получается как-то не так. Договор. Вы будете вносить изменения нет, в договор. Каждый... Короче, вы С Короче, у нас отдельно. А вы должны зайти в каждую квартиру и спросить, договор с нами лично есть. Договора нет. нет если договора... А зачем? Договора, если нет, то газ... Ну так договора Распортил с ОСББ газу. нет. А, не а каждый, не а каждый член нашего ОСББ имеет право имеет свой договор в квартире. Он имеет свой договор и имеет право голоса. Согласно этого договора. Согласно этого договора, Согласно этого договора вы должны им поставить лечили в каждую квартиру. С нами лично, как СББ, если бы мы как СББ подписали... Не громаде, лично, да, а как как меня... громада подписала! Сказали, мы решили на сомнение Они должны, по условиям лечили. договора, они обязаны предоставить газ, согласно договору, да? да? Поставить да. газ в квартиру. Да. Правильно? Если. если вы выступаете на данный момент на позиции того, что если мы не даем возможность поставить газовый счетчик, общедомовой. то вы прибегнете к нормам закона, то есть прекратите подачу газа, но при этом нарушите основной договор с каждым индивидуально. Подача газа будет прекращена только с 1 января 2018 года. Я же говорю, но, за... но, но при этом вы за но при этом вы тут момент. же нарушите договор свой. З кожним індивідуальним ж договор. Вот смотрите є объяснение министра соціальної політики України Андрій Рева, який по цьому поводу робив об'яснення. Ну я все читати не буду. Да, за я зачитаю той момент, який затронув по цьому договору. Рева вважає, що будинок у даному випадку не може бути споживачем. А скільки договори на постачання блакитного палуба газівники укладуть з кожним користувачем послуги окремо. І э, він нагадав, що закон України про комерційний облік природного газу чітко прописує терміни встановлення лічильник і так далі. Ну, терміни ви сказали, так. Да. Э, э, ну, тобто він об'яснив, що якщо договор з кожним, то повинні мати отношення от як, допустимо, от як поступають, допустимо, монополісти обленерго і так далі. у них договор с каждым и у каждого стоит личинник на свет да. Да. Нет, просто... водоканал с каждым вот водоканал ставит свой личинник и так далее и тому подобное еще вопрос к представителю Горгата. такой вопрос конкретно у вас есть обращение жильцов вернее отказы жильцов этого дома о том что они лично отказываются устанавливать счетчик индивидуальные да? они отказываются устанавливать счетчик как абонент как абонент не Нека дом є загальнобудинково. В законі написано в случае, якщо споживач відмовляється, у вас є такі відкази від споживача? Тим більше я додав, нам нами було СББ направлено письмо, що мешканці і правління СББ заперечують установку общезагальнобудинкового і просять встановити, як того вимагає закон, кожному по квартирному індивідуальну обліку газу. Це письмо лежить у вас зареєстроване і так далі. Тобто Ми написали свій відказ від встановлення лічильник кожну квартиру, ми написали відказ від общего загальнобудського. Тому що ми а вважаємо, що це не доцільним і незаконним. Да. І, прощину, і далі ще. Я є стаття 4. Я доп... я щас, пошли в принципі ви зараз пішли по путі второму. Якщо ви виконали перший путь, пройшли по квартирному і вам. хотели весь дом сделать невиновным, а вот эти 3-4 квартиры, они отказываются от учета. И ввиду этого всего мы не можем полный учет дома сделать. Соответственно, прибегаем к тому, что мы ставим общий, вот, общий домовой. Вот, что ты кашь, Но вы даже не выполнили первую часть писали, проходки, заявили. и вы даже не взяли Я отказ. Не если он Это статья номер 6, о чем вы говорите. да? да. да. Это закон, закон Украины про... Значит, там було три варіанти прохання. Центральная... Так як було заявлено з министр... нашим віце-прем'єром, є да, есть есть закон, що тарифи, які ми платимо за газ, входять в кошти на ці лічильники, я вас розумію, правильно? Значит, в такому випадку я можу зачитати закон, що хто повинен вставляти ці лічильники, за які кошти. То... Там Фінансування зробіт, заснащення лічильника газу несе здійснюється за рахунок коштів суб'єктів господарювання, що здійснюють розповіл природного газу на відповідній території. Правильно? Все, которые имеют счет, вы на да. сегодняшний день Столько? дали согласны. А, а <порядок> вот эти три, <порядок> которые отказали не, и тем паче, и тем паче, значит, проектная документация у них це статья 4, Будь ласка, у них есть проектная документация, она не согласована. Она не узводжена. Низ управления комунального государства. Вийдете в порушене статистической. Є на цій території отримали відповідні дозволи для виконання робіт становника природного газу. Не від управління комунального господарства. Ответи всі есть. Это перший національний. Комунальна власть. Власть сюда, я вибачаю. И у них эти Но заявы вопрос, есть. На каком основании вы тогда собираетесь в понедельник прийти и устанавливать этот заголовок? Если не соблюдены три правила. То есть есть заявы, которые хотят... отказывался, но правило, что Кажется, нет. никто Подождите, не отказался, да. почему никто? Кто не отказывался? Люди пришли, я написала заявление, люди пришли, Мы, наоборот, написали заявление, заявку. что они согласны установить да. в каждую квартиру по закону кабинета министров. Эти заявы. Да. У вас эти заявы нет. лежат. Эти заявления уже приняты, да. а да. закон, да. фейн, стоят да, фейн, даты, то все, гол забит. Они уже можно спать спокойно, пусть они не берут. Да и все, эти заявления приняты. Я зарегистрировали он, этим дают, людям, вы порегистрировали. Только в суд. Вот, у нас попробую, всего, во-первых, непродимая информация, эти 80% ну, суд, значит, суд, значит, на 45 лечильников. Я прошла каждую квартиру. 45 лечильников, это 85 еще буду, и установится норма 18. Там. Да, это правда, да. И в ответе нам так писали. Каждому абоненту, который не обеспечен счетчиком в вашем доме, было разослано письмо. Да, Два. Два. Письмо. да мы, письмо дэвид, мы будем ждать письмо, до 1 января. По ссылкам на все законодательство указаны все наши на основания, чего это действительно

а. Это, а не это, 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 внутренняя внутренняя. это не внутреннее. И, и работа, это не внутреннее. Это не внутреннее. Это внутригазовая работа. Хорошо, не подписаны. Да? Договор с нами не заключен. Э, людей ни одного человека нет. С каждым абонентом. Так с каждым так, а абонентом с каждым абонентом Подождите, а сейчас возникает обыкновенный стандартный вопрос. У вас в этом доме сколько заключено договоров с абонентами? Со всеми. С каждым, да. С и сколько из них обеспечены счетчиками? 56. 56. То есть, по вашим данным, в случае, если вы не ставите и сможете поставить. Загальнобудинковый 56 абонентов, которые выполняют условия договора, будут нести без Вашими словами, как это называется? Штрафные санкции да? к тем абонентам, у кого установлены индивидуальные счетчики газа. Их идет по. Ну, я понимаю, да, я задаю они, вопрос, как они платили, не будут, они получить. как платили, да, а. то есть вы газ отключать в доме не будет. Но вы поднимете, и -го до 1 -го января 2018 -го года Но, вы не конечно. сможете поднять нормы. Почему? В нормах закона, насколько я понимаю, написана граничная Но дата. Написано граничная дата, да? 1 января 2018 года, после которой вы имеете право применять все штрафные санкции. До 1 января 2018 года вы имеете право настаивать, искать разговаривать, компромисс, осуждать, искать компромисс и в конце концов прийти к решению этого вопроса. Но, если по состоянию на 1 января 2018 года по адресу Шевченко 34 30. будет хоть один абонент без учета, индивидуально газа, и вы не сможете на тот момент поставить загально-путенковый, тогда вы имеете право применить к ним полностью все штрафные санкции. Я правильно понимаю? Правильно. Не, не правильно. не совсем. А теперь вопрос, который волнует всех. А почему 34-й дом в городе Токмаке стал вдруг флагманом? На каком основании? На данный момент в Токмаке установлены уже два индивидуальных два а мы третий, да? Сбора. длится дальше работа ну, по поводу хорошо, установки хорошо а как же тот закон где написано, что отменить? что то что отсюда и только -то индивидуальные счет дом отказывается а можно вопрос вот, депутат вот смотрите вы установили два индивидуальных прибора учета да. на два дома отлазить да. на, на кузне и 43 да? вы сейчас на сегодняшний момент берете с него показания показания снимаются, начисления на Подождите, вот смотрите, для чего были вот эти дома допущены. Я как депутат, я вам могу объяснить. Потому что это был пилотный проект. И мы могли бы анализировать до 1 января 2018 года, выгодно оно или невыгодно. Потому что 38-й дом это общежитие. Он да. да, он бесхозный. И покажите нам, вот есть май, апрель, вы установили прибор учета. Допустите нас к нему, снять показания, посмотрим, сколько квартир. Опросить людей. Опроси, да. а, квартир? И, а может оно выгоднее, выгоднее нам? Выгоднее. Может, это людям будет выгоднее. Покажите это. Вот это будет разговор. Мы установили, но вы по нему будете считать с 1 января 2018 года. Нормально? Для чего вы его устанавливали сегодня? И проект по поводу а если бы показали на нем, что это лучше, а вот этого мороз. всего бы не было, ребят. Понимаете? Да, а, лук лук а если скрытая информация, у каждого есть подозрение, что что-то кроется, какое-то подводное. Да. А Может, если то, оно выгодно, стрет. действительно, оно как бы... Так за как оплата... Да Не, ну смотрите сюда. С вариантами. Есть решение суда. Которые нормы вот эти семьи один а, обжаловали. Вы с 1 января будут повышаться и тут же, говорите, плохо, что в 38 доме сейчас уже это не применяется. Причем в 38 доме установки не не применяются. А показа... по показаниям люди не платят. Там счетчик стоит общедомовой. Вот это хорошо. Они имеют право включить его с 1.01. -го да они вот уже его включили. Пусть они его не применяют. Это просто будет преступление, если они начнут его сейчас применять. На а что вы Їх толкаєте. Відчиники індивідуально в кожну квартиру. А якщо будуть в кожній квартирі, тоді ставте загальну. І то, Ні, не так сформіруємо. Ми не відмовляємося. Без узгоджених документів ми не допустимо ставити. От тепер зітюємо, стаття 317 Цивільного кодексу України. Клас. Ця статтю предусмотрена, що власником, співвласникам належить право володіння, користування та розпорядження своїм майном. Таким чином, пад «Запоріжгаз» не має права вчиняти жодних дій з багатоквартирними будинками, оскільки не є власником цього майна. Так? Так. Так. Отже, встановлення ПАД «Запоріжгаз» загальнобудинковий бузів, обліку природного газу, без згоди на це, співвласників будинку. По ОСББ та за відсутності відповідного договору про врегулювання цього питання є протиправним, оскільки підлягає і направлено на загальне майно. От поэтому я ще раз говорю: у вас є договор з ОСББ, согласованою документацією, хоч з правлінням ОСББ, хотіть у вас нету ні нет з комунікальної собственності, ні з ОСББ. Ви поэтому... этим вопросом досконально разберемся а потом уже вы приступите к монтажу если это будет закон, если есть разногласия, нам пояснение мы найдем какой-то компромисс возможно действительно у вас нет возможности приобрести индивидуальные счетчики посмотрим остальные вопросы включая бюджетную комиссию по закупке этих счетчиков в какой-то части вашей нашей и потом спокойно выйдем из этого кассы. Уже люди согласятся на какие-то да. Возможно, люди, да, да согласятся после установки надомного узла учета. Да, Кто не запрещает абонентам устанавливать индивидуальные счет Но да. при этом, опять же, вы поставите загально-попунковый и выполните нормы закона. И дальше, пожалуйста, абонент, ты все хочешь, от нас. покупай за свой счет и все это делай. Я так правильно понимаю? Экономия, э Экономика должна быть экономикой. Все согласны. Но давайте вначале разберемся, потому что разногласий более чем достаточно.